Всем здоровчик. И мы двигаемся дальше по горе Целест. Бля. Так, погнали. Надо вниз теперь. Наверх. Ух ты, тварь. Какая неожиданность, а? Ну давай! А как мне ее контролить? Я забыл. Я не смогу ее контролить, да? Ладно. Чтобы контролить, мне нужно быть либо сверху, либо снизу. Снизу я держаться не могу за нее, следовательно. Ох, shit happens. Следовательно, если я не могу ее контролить, надо сикать. О, хорошо. Ползи, подруга, ползи. Так. Ну, что ты будешь делать? Хех, и что происходит? Ту клубничку, кстати, тоже можно было собрать, но там не очень сложно было, я просто понял, как это сделать. Но насколько сложно, не понял на самом деле. Можно передохнуть. А можно и передохнуть. Давай, давай, Мэдлин, Мэдлин. Мэдлин. Тут, кстати, вот я говорил по поводу того, что тут дэши те игры заставляют делать ровно вперед. Потому что дэш ровно вперед, он осуществимо дальше дэша диагонального. А в обычных играх, короче, дэш ровно вперед, он по длине такой же, как и дэш диагональный. Но при этом еще есть движение в высоту. Движение вверх, как завещал Бэткомедиан, блять. Ну а тут-то что сделать? Так, давайте попробуем наверх. Нихера себе, что исполняю. Бля, пиздень. Ну не уезжай ты туда. Ех. Так. Ага. Ого! Какой кретин. Ну, хотя бы понял, что делать. Да. Глаза боятся, а руки не делают нихуя все равно. Погнали. Тут у нас вот такой вот. Сейчас будет прыжочек. Блять. Прыжочек Вероники. Спелой клубники. Блин. Шок это. Я же вроде прыгнул. Ну, посмотрим сейчас. Рановато, что ли?
можно просто вверх там на высоте. Вот так вот. Там дэши просто скалолазанием. Там-то что? Тут 2 дэша наверх. А там я не долечу, по-моему. Дэш вперед и 2 назад. Нет, смотри-ка, долетаю. Только тут-то... Ну ладно, тут я тоже понял, что делать. Я просто... Чупантуешься. Секундочку. Едем дальше. Прям аж вообще залипательная такая хреновина. Чика-чика-чика-чика. Меделин клубника. Прикольно. Там клубничка, небось. Да, не хочу клубничку. Потому что там дует, блядь, и я не люблю ветер. А чё это за тюрюнь был? Он вообще не нужен? Угу. Ну нет. А я могу там залезть, типа, по склончику покарабкаться? Вроде да, могу. Нам главное сейчас на него залезть. Этот блок. И как-нибудь вот так вот. Ладно, на исполнении. Тюлюнь. Ну а дальше-то что? Бля, неужели я понял? Тихо. Блять. Сука, нихуя себе. Вот это левел. Я только что осознал. Только что осознал, говорю. Бля. А как тут-то сделать? А, там можно дроп. Не знаю, не уверен, кстати. Да, можно. Мэдлин, пожалуйста, подруга. Прикольно, очень прикольно. Очень прикольно. Респект, пиздец, респект. Разрабам вообще респект. Пиздец, респект, вообще респект. Парни, зачем так резко, блять, ветер отключаете? Хватит. Это смешно. Не та кнопка.
Фак! Второй раз подряд я, блядь, въебываюсь именно так. Это что еще такое? Сейчас бы настройки OBS открывать по фанчику чисто. Погоди, это рандомный или нет? Бля, да, это рандом. Да, fucking how. Так, раз, два, три. Кашля, не место в груди. Амбрабена, блять, средства из... Иди нахуй! Ой. Так, Мэтт. Хорошо, Мэтт, хорошо. Я из Германии прибыть. Целебный, блять, иди нахуй привозить. Так, давай, опа. Ну зачем так? Нихуя себе. Ну нет! Мэдалин! Блять, какой кретин! Вы видели? Это было very близко. Fucking how. Ладно, ща, как я там проходил. Так, тут вправо вверх. Тут вправо, блять, нет, нихуя. По диагонали наверх. Блять! Кретиныч. О-хо-хо-хо. Так. Вправо вверх. Вправо наверх вверх. Влево вниз. Вправо. Так, да. Тут прыжочки. Genius. Ну, это фиговина разве? Ну вот. Ну и чё тебе надо, блять? Я так пробегусь. Надо дэшиться просто вправо, да? Чё ты не прыгаешь, ты ёбаный твой по голове, а? Турунь, блять, что происходит? Смотрим. Звонок справа. Stay in touch, вон он внизу. Что можно придумать с этим? Даже не знаю. Может как-то запрыгнуть, не касаясь уголька. Потом с прыжка наверх как-то... Бля, что-то не очень реалистично. Но еще не подпрыгнуть на этом главное. А чё ты не прыгаешь-то, блять? Алло, Мэтт. Мэдлин, ёбаный твой рот. Мэдлин, ёбаный твой рот. Ну что ты, блять, будешь делать? Ну, ноги отказали, Алёша. Попович и Тугарин, блять. Змей ёбаный, а? Fucking hell, ты не можешь две кнопки одновременно... Не могу, блять, одновременно две кнопки нажимать разве? Ща ливну. И я не вру, я ща ливну. Прыгни, мать божья. Я, бля, умоляю. Тюлюнь. Тюлюнь. Когда нужно прыгать? Когда... Вот сейчас. Чё так резко? Я рано прыгаю, что ли? Да не рано вроде.
Или это весь прыжок, который у него есть? Нет, ну это явно не весь прыжок. Это, блядь, даже не близко к тому, что было. Fucking hell, я сейчас просто дэшнусь наверх, блядь, будет уже заебало. И дэша наверх не хватит. Фак, блядь, заебешь, заебешь. Ну не прыгается, ёбаный свет. Привет, раздуваемым разве нельзя прыгнуть? Ну, а как же быть тогда? Если в этом моменте у меня залагала игра, то это не пройти дальше, к сожалению. 12 лет попыток. Еще бы было белое облачко, было бы понятно. Ну, типа, можно было бы хотя бы потрениться. Ну, типа, потрениться нужно было на уровнях до этого. Тут сейчас надо будет выключить музыку. И включить, блять, какой-нибудь лютый хардбас, потому что что-то меня уже плавить начинает. Когда просто, блять, не нажимается. Это, конечно, заебись. Давайте что-нибудь, блять, познакомее вам. Тулюнь, блять. Блядь, заебешь, Мэдрин. Заебешь. О, блядь. Может, я чего-то не понимаю? Ну нет, там ничего нет. Кажется, я кое-что понял. Ну, бля, только там не надо отжимать. Или все равно не хватает? Ну-ка, блядь. Я сейчас с дэшем прыгну. Почему я? Ладно, так, тихо. Кста. Сейчас потестим одну тему. Она нас подкидывает на... Погоди, вообще ничего нажимать не надо? Да не может быть, блядь, такого. Конечно, не может быть. А если так? А если зажму? Я, бля, не понимаю. Ой, ёбаный в рот, хоть застрелите нахуй. Прям сейчас, блядь, доставайте и стреляйте мне в голову, блядь. Хули вы, блядь. Не понимаю же, говорю. Ой, блядь. Что-нибудь давайте нахуй. Эксперименты Галилео. Или вот эту хуйню.
Только музыку стоило включить сразу. Она при движении, что ли, не нажимает пробел? Да нет, вроде до этого с движением нажималось. Во-первых, надо не трогать угольный уголек. Ну, блять, не в угольке-то дело, а в ёбаном облаке. Ну, вот так вот уголок мы не трогаем, уголек. Нам нужно чё? Нам нужно прыгнуть нормально. Потом добраться до шара ебучего. Вот этого вот. Отпрыгнуть назад на уголек. Fucking hell, man. Можно, кстати, прыгнуть обратно на уголек. Ну, почти, видите, блять, его не хватает. Нормальная распрыжка с облака. Еще бы. Распрыжечку с облачка бы. Не завезли, к сожалению. Будет к выходным. Ну, надеюсь, таких и больше не будет запутанных, блять, моментов, потому что это просто пиздец. Ну, это заебывает откровенно. То есть, вот есть моменты, когда просто не получается сделать распрыжку с облака 200 раз подряд, 300, блядь, 400, миллион, блядь. Ну, это как бы не то чтобы прям совсем моя проблема. Если вы найдете мне нормальное облако без ветра, блядь, двойного налево, я прыгну. Я прыгну. Вот сейчас, блядь, я сделал и проебал. Надо попробовать наверх, что ли, зажать. Не знаю, блядь, как эта распрыжка, при каких условиях она получается, я не могу вам точно сказать. Возможно, нужно зажимать наверх. Возможно, не нужно. Возможно, блять, нужно подрочить там, блять, дьяволу, сатане. Я хуй знает, серьезно. Если бы я знал, я бы уже ее нажал, блять, 100 раз. Вот те 100 раз, которые я сдох, я бы уже ее нажал. Все 100 раз из 100. Я бы ни разу не пропустил бы возможности нажать, блядь, нормальную распрыжку. Нет, знаете что, если честно, я пожалуй, останусь нахуй. Останусь послушать вот эти тюлюнь каждый раз. Давайте, нет, хуй, давайте что-нибудь. О! Вот под эту музычку нахуй. Галилео, эксперименты, блядь. Погнали. Хорошо, чилим, блядь. Бля, Рикардо Милос тупо флектит, блядь. Я заебал. Ёбаный ты по голове. Ебать. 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 Вот что музыка животворящая делает, блядь, православная. Видали, нахуй? Да все, давай дэшайся, блядь, этот ветер двойной заебал. Это вот. Кста. А в меня-то, блядь, за что швырять этим говном? Вы чё, охуели, блядь?
Ну нет. Кто, блять, это делает, а? Пидоры. Погоди, эта штука меня подкидывает? Нет, она меня убивает откровенно. Откровенная смерть. Это я могу, типа, в нее подпрыгнуть и в таком случае пососать хуй. Да. Ну, это я могу сделать и без подпрыжки. Без отрыжки, в принципе, тоже могу. Это уже сложнее. Пошел нахуй, просто ебучий. Хорошо, хорошо, парни, хорошо. Кстати, мне интересно, уязвима ли Мэдлин в блядском ебучем дэше? Хватит, просто stop it, get some help. Но, хотя, подождите, на предыдущих левелах я умирал от этой красно-черной херовины мистера долбоебика. Значит, логично можно предположить, что да, она уязвима во время дэшек. Все, этот ветер уже заебал, если честно. Это просто раздражает. Мне охота почилить. Чтобы меня никуда не увозило в сторону. Дайте, блядь, почилить. Я зашел почилить в игру. Я не хочу челлендж. Я хочу почилить. Не, ну серьезно. В моменты, когда игра, хоть она и челленджевая, типа, но при этом она вознаграждающая. Тут что-то не особо пока что. Ну, блядь, там я мог наверх дашиться. Типа вот так вот. Какой же я молодец! Спасибо маме и папе, что я вырос таким красавчиком. Ебать, вы видели? Вот это была MLG, кстати. Так. Нет. Хорошо. Бля, тут-то вообще что делать? Это тройной, что ли, ветер? Мне тут вообще банни-хоп из КС, блять, юзать или чё? А, у меня тут вообще нет движения вправо без дэша. Ну, можно тройным ветром это назвать. Здесь вроде опять двойной ветер. Нет, тут тоже тройной. Кста. Да, болен раком, болен спидом. И так далее. Что я наделал? Тут уже такие угловые маневры непозволительны. Ста. Тихо. Да иди ты в пизду, блядь! Ебучий снежок, нахуй. Кто тебя послал, блядь? Меня кто-то это выслеживает? Отвечай мне, снежок. Прикиньте, до собаки до своей доебаться. Назвать ее снежок и доебаться. Ладно, это у меня уже, блядь, все. Крыша нахуй уезжает. В связи... По известным причинам, как говорится. Ну не трожь ты, блядь. Не трожь. У меня правый палец уже заболел, блядь, на левой руке. Сжать вперед. Если честно. Все, иди нахуй, я тебя умоляю. Соси. Говори, соси бинос. Так. Ну тут не очень сложно, насколько я понимаю. Там ветер должен ослабнуть, потому что у нас вообще не будет шансов никогда добраться. Нет, смотрите-ка, все шансы.
Ну ладно, тут хоть повеселее. Ой, нет, Господь с вами, ну ебучие облака, но только не при двойном тройном ветре, я вас умоляю. Я даже при одинарном ветре нормально в них распрыгивался, а тут вообще без вариантов, по-моему, нет. God bless. Ладно, все, ползи. Мэдалин, Мэдалин, я тебя умоляю. Я тебя умоляю, блядь. Ну чё началось-то, блядь? Что я сделал? Я дэшнулся раньше времени. Вот с таким ветром мне нравится катать, да. Кайф, да. Ты сучка ебаная. Дрочи свой хуй мне в рот, я знаю. Я люблю сосать. А тут сейчас, кстати, я дэш трачу, нет? Если там есть дэш, то в принципе все не так-то и сложно. Просто я кретиныч. Вот так вот, блять. Абсолютно. У меня сердечный приступ сейчас случится. Какого хуя? Какого хуя ветер то перестает, то снова начинается? Да, я не приступлюсь. Интересно. Интересно. Да, соси хуй, блять. Воу, что я исполнил? Блин, пиздец. Окей, я жду. Не, ладно, на самом деле нужно скипнуть диалог, потому что next серию я не смогу записать. Найс, прыжок веры, братишка. Красава. Я думал, у него сейчас какие-нибудь ноги окажутся сломаны. Ну так и пиздуйте отсюда. Да, Найс, такой трос обрывается. Или, короче, они ща это, типа, заезжают на подъемнике наверх, а там Until Dawn начинается. Против гулей хуярится. Опа. Секундочку. Пора, так что next серия. Увидимся.